городе БашГУ проходят отборочные игры Кубка первокурсника по мини-футболу. Как расположились команды в турнирной таблице, смотрим в нашем сюжете.